Меня зовут Добровольский Александр Юрьевич, я являюсь врачом городского центра крови. Мы э, приехали сюда, в главное управление Нацгвардии э, для проведения э, дня донора э, акции по безвозмездной сдаче крови для наших военнослужащих, участвующих в АТО. Ну, в дальнейшем э, кровь будет обследована, дообследована на всевозможные вирусные инфекции, чтобы исключить, если не дай бог попадется, и в дальнейшем она будет в донат для того, чтобы оказывать помощь нуждающимся в ней людям. Ну, сейчас по Украине много таких акций проходит, это и пенитенциарная служба, это и МВД милиция, ГАИ у нас были, много студентов до окончания учебного года. Вот. И много людей, которые просто неравнодушны и приходят к нам для того, чтобы сдать кровь. В такие моменты, как сейчас, в принципе, люди сдают охотно, безвозмездно кровь. Приходится некоторых даже отговаривать, потому что человек очень хочет сдать, а ему по тем или иным показаниям невозможно это сделать. Это может нанести вред его здоровью. Вот. Но люди правдами и неправдами стараются это сделать. В мирное время, к сожалению, нужна стимуляция. Те деньги, которые выделяются для того, чтобы простимулировать донора, они достаточно небольшие и мало людей хотят сдавать для них кровь. Я это делаю для того, чтобы помочь своим співвітчизникам, побратимам, Військовослужбовцям, які зараз е, приймають участь в АТО в Луганській, Донецькій областях, таким чином роблю свій внесок, хоч якийсь, е, в те, що, за, те, за те, що вони борються. Був один е, офіцер. У нього, е, к сожалению, не зібрав всі свої дані. По тому количеству крови, который он сдал, но из разговора с ним я понял, что он мог идти на заслуженного донора. Надо сдать безвозмездно 18 литров крови по максимальной дозе, по 450 миллилитров. Тогда ты получаешь заслуженного донора. Или же 60 сдач плазмы. Есть автоматический плазмофрез, который проводится для доноров. И Доноры сдают. Но это тоже надо сдавать максимальные дозы. В целом все было организовано на высшем уровне. Нам помогали сотрудники, выделили медицинский пункт, очень удобный и компактный. Офицеры были собраны как никогда. Все было сделано так, как надо. Потому что мы используем индивидуальные пакеты максимально, максимальная стерильность. Все это, конечно, это лучше в стационарных условиях, без сомнения. Но имеем то, что мы имеем. Солдат срочной службы Маршал Никита Юрьевич, родом из Луганска. делать свой взнос. Знаю, что с детства человеческая жизнь бесценна. Вот. если есть какая-то возможность ее спасти, я ее постараюсь сделать все возможное, чтобы использовать все лет последних событий ну, на АТО в Луганском, мы, нам дома у меня на родине. Надеюсь, чем-то помочь своим товарищам. Надеюсь, что кровь не пропадет зря. Расскажу все, это дело каждого. А Если накрутить себе, что страшно, то может быть. На самом деле, просто почувствовал, что все в порядке, все хорошо. На месте того человека нужна кровь, может оказаться каждый из вас. Просто помните об этом. А если бы мне нужна была кровь? Кто-то кто, -то, кто -то из вас согласился бы? так вот. Так вот.